Криптоэнтузиастики, ну что, приветствую вас на канале. На данный момент у нас уже сегодня вторник, 19 августа. И в мире потихоньку начинают шевелиться события некоторые, которые могут, конечно же, очень положительно повлиять для альтсезона. Но мы пока что не видим никакого альтсезона, его нету. Доминация эфириума отъедает ликвидность из всех криптоуголочков этой криптовселенной, потому как, просто нету притока капитала в рынок. Нету и нету. Эфириум минус 2,3%, биток 0,3%. Мы видим, что капитализация никак не может преодолеть 4 триллиона долларов. Само собой, летние разлоки просто-напросто размывают капитализацию крипторынка, и многие, конечно же, фиксируют монеты, которые разлачиваются у них. Допустим, какие-то ранние инвесторы, там разлачиваются аптосы, разлачиваются суи, и они все эти монетки, конечно же, попадают в стакан и размывают капитализацию рынка. Эфириум 4200, но это в пределах нормы, потому как эфириум очень сильно рос, а теперь ему нужно скорректироваться. Что у нас по тезеру? Капитализация тезера потихоньку у нас растет. Тезер продолжает печатать, мы продолжаем быть в бычьем тренде. За месяц смотрим, очень огромное количество тезера было просто напечатано, даже за эту неделю. Бычка у нас продолжается, но ее очень хорошо видно только на самом биткоине. Рынок у нас находится в жадности. Это индекс страха жадности, он в основном относится только к биткоину, никаким альткоинам он не относится. И мы видим то, что у нас жадность. На данный момент жадность, но благо хоть нету чрезвычайной жадности. Капитализация альткоинов не может никак пробить диапазон 1,2 триллиона долларов, и мы не можем уйти в первую цель по Фибоначчи, а это у нас 1,5 триллиона долларов. Нам здесь остается буквально, недолго и небольшое количество движения, буквально 50%. И эти 50% движения запустили бы альткоины, но никак мы не можем преодолеть этот диапазон. Но выглядит все здесь довольно-таки неплохо. Мы длительный период времени находимся в таком вот восходящем канале с момента разворота, а это 22 июня. И альткоины находятся в восходящем канале. Дай бог мы здесь еще немножко потусуемся. Пришли мы в нижнюю часть канала. Дай бог мы все-таки здесь закрепимся и пробьем эти 1,2 триллионов долларов. И никак мы их не можем пробить. Вот мы поставили были с вами когда-то здесь меточку. 1,2 триллиона долларов, это у нас вершина декабря 2024 года, ну и, конечно же, вершина буквально ноября 2021 года. Мы все равно где-то здесь вот на данный момент и находимся, на этих трех вершинах. Альткоины показывают слабость относительно биткоина. Некоторые говорили то, что биток скам, он будет 0. Эфириум будет перформить на этом рынке, займет место биткоина, но мы видим обратное. Оказывается, нам всем вливали в мозги просто-напросто сказку. Итак, где у нас находятся альткоины? Мы на данный момент все-таки пробили трендовую линию, синяя трендовая линия. Вот у нас есть, она берет свое начало. Начало она берет еще с сентября 2022 года. Вот здесь вот это у нас именно тот самый разворот по альткоинам. Это у нас капитуляция альткоинов. Май, первая капитуляция альткоинов в момент краха Луны. Отскочили и дальше потом развернули, и альткоины просто-напросто умирали относительно биткоина. Но здесь у нас уже видно, что вроде бы как они формируют дно. И мы здесь видим то, что все-таки дно здесь сформировано двойное такое вот, и дай бог, мы все-таки здесь уже развернемся. Пробили мы эту синюю трендовую линию. У нас было здесь раз касание, два касания. На третьем касании мы ее пробили, вышли чуть выше, отретестили. И может быть такое, что здесь опять мы вернемся на ретест данной трендовой линии. И мы где-то может быть такое, что опустимся, вот сюда вот вниз.
можем даже опуститься, это будет в пределах нормы. Это будет 1.56 пунктов. И потом мы сможем увидеть резкое движение. Ну, как мы с вами неоднократно видели, то, что, допустим, пробиваем трендовую линию. Допустим, крупный игрок пробивает трендовую линию, возвращаемся на ретест, и появляется резкая манипуляция с покупателем. Просто молниеносный выход вверх. И как только мы с вами пробьем 1.65 пункта, это у нас будет то самое вот это движение, которое было у нас ноябрь-декабрь 2024 года, можно будет с легкостью выдохнуть, потому как у нас там дальше будут намного интересные цели по альткоинам, и по всей видимости здесь будет зона свободного полета. Если мы посмотрим все это дело на месяце, то у нас на данный момент тут сильнейшее есть сопротивление. Здесь был у нас разворот в ноябре месяце. Как только мы здесь пробиваем, то у нас здесь даже есть имбаланс. Также у нас есть здесь интересные цели. Вот у нас 1.85, 1.82. Если даже посмотреть по вот этим фитилям, 1.99, тут у нас имбаланс. Ну и следующее сопротивление у нас будет, конечно же, это диапазон 2 пункта. Но за 2 пункта пока что еще очень рано говорить, потому как мы не видим даже здесь и реакции покупателя. Никто не хочет, конечно же, покупать эти скамовские альты. Но мы надеемся то, что крупный игрок выкупил эти альткоины и в дальнейшем задвинет их просто вверх. Многие говорят, посмотри альткоины, ну что там смотреть, что там смотреть. Сейчас на данный момент у нас двинули биржевой сектор, монетка ОКБ 155%, МНТ 28%, Ада Кардана 14% за недельку, арбитром 10%, L2 решения, ну, довольно-таки неплохо держится относительно других, конечно же, L2 решений, то я думаю, что арбитрум может что-то еще и покажет в этом бычьем цикле. Тена у нас уже откатила, сильный проект был, Памп тоже откатил, но в принципе вот так вот. Альткоины терпят крушение, просто-напросто терпят крушение. Но эфириум уже потихоньку показывает силу. И мы с вами видим даже на доминациях то, что эфириум просто-напросто конкретно развернули. И доминация эфириума сейчас 13%. Просто-напросто нету никакого притока капитала в рынок. И эфириум отъедает со всех уголков криптовселенной бабки себе в карманчик все идет. Ну, сейчас на данный момент страдают те инвесторы, у кого нету эфириума в портфеле. А я говорил, нужно покупать и понемножку накапливать эфириум, не игнорировать это. Весь 24 год говорил и пол 25 года говорил. Покупайте, потихоньку накапливайте, и будет вам счастье. Ну, сейчас на данный момент мы видим то, что потихоньку биткоин сезон переходит в эфириум сезон, но альт сезона пока что нету. И надеюсь, что скоро он придет. И альт сезон будет только тогда, когда мы с вами увидим, ну, примерно доминацию альткоинов, ну, 35%. Вот тогда можно будет говорить уже о каком-то альт сезоне и рассматривать альткоины, где можно их фиксировать. По временному интервалу у нас еще есть запас хода. Минимум это 3 месяца. Так что я надеюсь, мы здесь что-то с вами увидим. И набираемся с вами терпения. Я думаю, что все у нас получится. У нас осталось недолго, но буквально до 20 ноября это 3 месяца. За 3 месяца они могут устроить альт-сезон. И дальше там будет распределение. На данной прекрасной ноте будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Желаю всем мирного неба. Все ссылки есть в описании под видео. Телеграм-канал, телеграм-чат. Кто хочет задонатить, welcome to you. И, конечно же, ссылки на бирже. По вкусным бонусам. Всем пока, до связи и мирного неба.